второй у нас человек, халифа Рашид Фарук, да? Умар Абу Хафс, Умар ибн аль-Хаттаб аль-Адави, он с племя Адави. Значит, Курайш, семейство Адави, да? Он Абу Бакр Тайм, а это Адави. Ради Аллаху та'аля анху. Умар, ради Аллаху та'аля анху. Значит, Умар ибн аль-Хаттаб, ради Аллаху та'аля ва ардаху. Абу Хафс. Его зовут Абу Хафс, ради Аллаху анху. Он, значит, тоже один из первых, которые приняли ислам. Вот, значит, это его личие, достоинство. Умар, ради Аллаху та'аля, как сахаби говорили, что мы говорили. Умар, ради Аллаху та'аля анху, значит, он, сахабы говорили, что мы, поэтому пророк саллаллаху дуа делал, что говорил, что, значит, да, что дуа делал, чтобы Аллах субхану ва тааля наставлял Умар, ради Аллаху та'аля анху, или Абу Джахля. И был принято дуа пророка саллаллаху у кого? Умар. Поэтому сахабы говорили, до Умара мы были, значит, как скрыто. После того, как Умар, ради Аллаху та'аля, приняли ислам, уже тогда уже начали показать, выходить, уже призывать, явно уже начали призывать в ислам во времена Умара, ради Аллаху та'аля ва ардаху. Умар, ради Аллаху та'аля анху. Вот. Значит, и также, значит, делал хиджра в Медину. Делал в Медину до пророка, саллаллаху алейхи вассаляма. И, значит, достоинство Умара, ради Аллаху та'аля, после этого также никогда не оставлял пророка, саллаллаху алейхи вассаляма. Никакую битву никогда не оставлял, все в битве участвовал вместе с пророком, саллаллаху алейхи вассалям, в Бадр, начиная Бадра до конца, да, Табук. Вместе Табука, значит, это последняя битва, которую пророк саллаллаху алейхи совершал, это в Табук в 9 году, летом. В этом тоже пророк, Умар, ради Аллаху та'аля, участвовал вместе с пророком, саллаллаху алейхи вассалям. Его куня Абу Хафс, и Умар говорит, как передает имам Хаким, рахматуллах алей, хадис ибн Аббас, когда ночь Бадра был, пророк саллаллаху сказал, что вы, говорит, завтра можете, говорит, встретить Аббаса. Аббас, он дядя пророка, саллаллаху алейhi. Если, говорит, его встретите, говорит, то не убейте его, говорит, ибо его заставили. И тогда один сахабов, Абу Худайфа, ради Аллаху анху, аль-Кураши, мухаджир, он сказал, что как, говорит, это оставим? Значит, убьем своих отцов, братьев, ашира, родных, оставим Аббаса. Аллах, говорит, если я найду, говорит, убью его. И пророк саллаллаху говорит, Абу Хафс, говорит, я Абу Хафс. Умар говорит, что это первый, который пророк саллаллаху меня назвал моей куней. Это самый любимый вещь для меня был, говорит. Первый, когда меня назвал пророк саллаллаху моей куней, назвал Абу Хафс. Вещь, говорит, это что говорит? И тогда Умар сразу же говорит, я Расул Аллах, дa'ани адрибу унука ада мунафик. Разреши, говорит, я отрублю, говорит, ему голову, говорит. И пророк саллаллаху запретил. В общем, тогда пророк саллаллаху назвал Умара Абу Хафс. И также Умар, ради Аллаху та'аля анху, является отцом жены пророка, саллаллаху алейхи Хафса. И Умар, ради Аллаху та'аля анху, он был Фарук. Спросили, почему тебя назвали Фарухом? Почему тебя назвали Фарухом? И он говорит, что мы, говорит, с Хамзой, говорит, мы приняли ислам, говорит, 5. Хамза всего, говорит, 5 дней до меня принял ислам, говорит. И я после него принял ислам. И когда я принял ислам, говорит, того дня пророк саллаллаху меня назвал Фарухом, говорит. То есть различать между истиной и ложью, да? И также Расул саллаллаху про Умара говорит, что Умар такой человек, который, если его видит шайтан в улице, он уходит на другую улицу. Не только кафиры эти боятся, даже шайтан боится от Умара, ради Аллаху та'аля анху. И достоинства его очень много. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, ему говорит, что Умар, ради Аллаху та'аля анху, я в раю был, говорит, я видел там дворца, говорит, красивый такой дворца. И когда приближился, говорит, там, говорит, только красота, там хурулайн, все. Я спросил, это кому? И сказали, это дворец Умара. И тогда, говорит, я вспомнил твой гира, говорит, гира, это твой ревность, не зашел.
И Умар говорит, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, и говорит, я разве тебя буду, говорит, ревновать или такое, говорит. Это поэтому Умар, ради Аллаху анху, один из 10, который обрадовал пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, его раем. И он, значит, второй человек после Абу Бакра. Самый, значит, поэтому Ибн Умар говорит, мы во время пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, говорили, что самый лучший нас это Абу Бакр, второй Умар, потом Усман, потом молчали. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, этого слушает, этого видит. И так, потому что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, знает этого. И когда он, потому что когда умирал, один из людей пришел, как тебе приятно, говорит, хорошо тебе, говорит Умар. Говорит, а что говорит? Говорит, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, постоянно говорил, ходил я, Абу Бакр, Умар, пришли я, Абу Бакр, Умар, говорили я, Абу Бакр, Умар. Да? И когда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, однажды хадис в Бухари рассказал, что, значит, и про весь, что корова рассказала, овец рассказывал, да? Люди говорили, что, значит, как это, корова разве может говорить? Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, что, но, говорит, я, Абу Бакр, Умар, это считаем, что правда. Мы верим этому постоянно. Постоянно пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, Умара считает, значит, что таким. И Умар, ради Аллаху анху, его правдивость, его твердость в исламе, да, это ясно, это каждому ясно, как пришло, значит, что говорит Умар, ради Аллаху анху, вот это сура Ниса аят есть, وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنبِطُونَهُ مِنْهُم. 83 аят сура Ниса, да? Вот это аят, Ибн Аббас говорит, я все аят Коран изучал, говорит, только вот это аят оставил. И знал, что вот это тафсир аята Умар ибн Хаттаба есть. Но я боялся говорить, потому что действительно Умар достоин, чтобы из его боялись. И потом однажды видел, говорит Умар ибн Хаттаба, ради Аллаху анху, когда мы вернулись, говорит, от Мекка, я видел Умара, говорит, я спросил его. Ну, в хорошем настроении был, кажется, спросил. И Умар сказал, что да, говорит, это, говорит, я. Это я стал причиной, говорит. Я, говорит, стал причиной, чтобы этот аят не спасался, говорит. Это и потом рассказал вот эту интересную историю. Говорит, хадис Бухари, Муслим, хадис Ибн Аббас. Говорит, когда, говорит, мы приехали в Медину, говорит, у нас мухаджиров ясно было, что женщина это женщина, не имеет права говорить или там, чтобы там, да, что-то говорить, какую-то отмечать мужу, да, какое-то решение, нет. Она должна сидеть и слушать мужа. И когда пришли, говорит, в Медину, 83-й, да, когда пришли в Медину, говорит, видим, что, говорит, наши братья, говорит, не так относятся к своими женами. У них чуть, говорит, по-другому. У них женщины говорят, им отвечают, им что-то не принимают у них. И однажды пришел домой, говорит, жена, говорит, Умар ибн Хаттаба, ради Аллаху анху, тоже я говорил что-то, она, говорит, не приняла. И говорит, ну, бывает же, значит, что-то говорит, муж и женщина говорит, что нет, не может поэтому делать. А Умар это такой вещь не знает. Не знает, что женщина можно так говорить. И когда так сказал, говорит, я вообще, говорит, удивился, в чем дело вообще. И она говорит, что почему, говорит, Умар говорит, ты интересный человек, почему сразу же, говорит, вот злой такой. Вот, говорит, жены пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, и твоя дочь одна из них, они же делают же такой. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, что-то говорит, но они тоже по-своему что-то решают же. Пророк Умар говорит, это когда, говорит, это случилось? Говорит, иди, говорит, спроси. И сразу же Умар пришел к кому? Женам пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. И пришел, первая, значит, из них Умму Саляма была. Умму Саляма, она родственница Умар ибн Хаттаба. Пришла, говорит, Умар говорит, Умму Саляма говорит, значит, вы жены пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, вы должны. И она говорит, что Умар говорит, интересный человек, ты, говорит, ничего не оставил, говорит, даже теперь решил зайти, говорит, между женами пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит. Иди, говорит, своей дочери, говорит. И потом пришел, говорит, Хафса сказал, потом ей насиха давал, наставление, что дочка говорит, значит, ты должна, значит, пусть не будь как Аиша. Аиша, ради Аллаху анха, говорит, значит, она самая, да, вчера хадисы Амр ибн Аса же проходили в Бухари, самая любимая, да, человек для пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. А ты, говорит, кто? Ты, говорит, кто? Ну, так делали, и потом пришел домой. И говорит, мы в этот день ждем, говорит, такие вести идут, что в Медину нападает один из королей, это христианов. У меня, говорит, мы с соседом, говорит, потому что мы работаем, говорит, с соседом, говорит, по очереди. День я хожу, день он.
чтобы не пропускали пророка, саллаллаху алейхи, уроки, такие вещи, да, что постоянно у нас было. Когда он ходит, вечером он мне рассказывает, что пророк, саллаллаху сегодня сказал. И был день очереди от нашего соседа, Ансора. И он пришел, говорит, во время, говорит, в это время никто не выходил в улицу, никто не делал. Стучит, я все, говорит, вооружился, взял свое оружие, оделся, говорит, я думал, что все, напал, говорит, этот христиане в Медину. Дверь открыта, говорит, что? Говорит, нет, говорит, не этот напал, говорит, наоборот, случился еще, говорит, более важнее, чем это. И Омар говорит, что случилось? Говорит, пророк, саллаллаху алейхи, развелся, говорит, со своими женами, талак давал им. Омар, радиаллаху анху, сразу же пришел к пророку, саллаллаху алейхи, пророк, саллаллаху алейхи, у себя на доме, вверху. И Билаль, возле двери Билаль сидит. А Билаль никого, мечети сахабы сидят, камешками вот так, да, там же вот так играют. И говорят, вот пророк, саллаллаху алейхи, дал талак своим женам, значит, 11 жен всем давал талак. Омар, радиаллаху анху, пришел, Билаль говорит, что пророк, саллаллаху алейхи, значит, там не разрешает. И говорит Омар, скажи, что Билаль говорит, что Омар пришел. Первый раз сказал, второй раз сказал. Пророк, саллаллаху алейхи, слышит, и потом голос поднял, сказал, Билаль говорит, расскажи, передай пророку, саллаллаху алейхи, есть ли пророк, саллаллаху алейхи, думает, что он пришел сюда, чтобы ради своей дочки, да, чтобы заступать за своей дочери. Аллахи говорит, я не ради этого приехал. Если пророк, саллаллаху алейхи, разрешит меня, я сейчас готов, говорит, отрубить голову Хафса, говорит, за то, что, значит, она не послушалась, говорит, пророка, саллаллаху алейхи. Я готов, говорит, отрубить голову ей. И тогда пророк, саллаллаху алейхи, смеялся и сказал, разрешай, говорит, пусть зайдет. И потом зашел Омар, радиаллаху, вот это значит, что его твердость в религии. Значит, нет у него, значит, жена или дочь, значит, самый великий, это у него кто? Пророк, саллаллаху алейхи. Это вот это на его правдивость указывает, что в хадисе же есть, да, Бухари, Муслим, хадисе о нас. Пророк, саллаллаху алейхи, говорит, что не будете, говорит, верить, пока я не любите меня больше, чем от родителей и сыновей, и дунья, и самих себя. Тогда Умар говорит, что я все есть, но я не могу тебя любить больше себя. Больше себя. Умар здесь правдив, у него нету такой, значит, да? Сейчас люди, мы любим, когда дело доходит до 5 реала, и все, забывает про любовь пророка, саллаллаху алейхи. Нет, Умар, он знает, что говорит он. Что это значит, это хадис, он знает, поэтому трудно это ему. Тогда пророк, саллаллаху алейхи, говорит, ля, говорит, я Умар. Не получится так говорить, твой иман не иман будет. Тогда Умар сказал, что тогда говорит, анта хаббу иляйя мин нафси, говорит, даже я тебя больше самого себя люблю. Тогда пророк, саллаллаху алейхи, сказал, аль-ана я Умар. Вот. Значит, он готов рубить голову своей родной дочери, ради кого? Ради пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Вот это его, что религия, вот это его твердость в религии был. Значит, у него никогда такие вещи не было. Он все, то, что думал, про религию думал. Про пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Вот это указывает то, что, значит, он когда умирал, пришли, значит, ну, каждый же про своих детей же думает, а он не про них думает, про себя, своих родителей, сыновей думает. Про что думает он? Про умма, про ислам, про мусульман думает. Пришли, сказали, что вот твой сын, родной сын, Абдулла Умар, ну он неплохой. Делай его правителем. Говорит, как буду я делать, назначить правителем, как человек, который не знает, как правильно талак давать. И также он, когда раздавал за этим, значит, мухаджири, которые были, у них дом нету, эти мухаджири, которые были, им как подарок, как пенсия или как называется, да, по 300 давал, по 300 дирхам давал им, как помощь им. Каждому мухаджиру давал по 300. Ну, как пророк, саллаллаху алейхи, говорил, что помогайте, уважайте мухаджиров. А своему родному сыну 150 давал. Родному сыну 150 давал. Сахабы пришли, сказали Умару, говоря, что ну ты, говорите, справедлив, говорят, Умар, мы все этого знаем. Ну ты чересчур это? Чересчур? Ну хотя бы, говорит, мы знаем, что значит, да, ты не хочешь, чтобы твой сын лучше нас был. Ну пусть будет как мы. Хотя бы дай ему 300. Ты же всем 300 даешь. Твой сын, он мухаджир, он хиджра делал, он как другие мухаджиры хиджра делал, он же это в Дуня был, он старше Ибн Аббаса, он приехал, хиджра делал, тогда ему полную цену давай, 300. Почему 150 даешь? Нет, говорит. Потому что он не сам хиджра делал, и он с отцом хиджра делал, говорит. Если бы не его отец, он бы хиджра не делал, говорит. Поэтому он должен меньше получить, говорил про своего сына Абдуллаха ибн Умара. Это его правдивость считается. И также он говорит, что, ради Аллаху, он говорит, он был мухдас, то, что он понимал что-то перед тем, что случится.
Его это, вот это, да, ум, понятие вот это, да, Аллах Субхану такой дал. И поэтому даже в Ахмаде пришел, что пророк сам говорит: «Лаукана набиюм бади лакана Умар». Если был бы пророчество, то тогда был пророком, был бы Умар. Умар был бы пророком, это достоверный хадис. Поэтому Умар, радиаллаху анху, он как вот это взяли, да, вот эту аят, он стал причиной этого аята. И также стал причиной аята, чтобы читали вместо Ибрагим же есть, Маком Ибрагим. Там же 2 раката намаз читаем же после тавафа, да? Он стал. Умар говорит, у пророка, саллаллаху сказал, что пророк, саллаллаху, вот здесь место взяли бы, чтобы 2 раката намаз читать. И тогда Аллах, субхану, не спасал. Вот тахиду Маком Ибрагима мусалла. И вот это хиджаб, который же есть, стал причиной кто? Умар. Пророк, саллаллаху сказал, что пророк, саллаллаху говорит, Умар говорит о пророку, саллаллаху, к тебе заходит, значит, каждый человек, плохой, хороший, приказал бы женщинам, чтобы они перекрыли свои лицо, ну, между мужчинами, чтобы у них преграда была. И тогда Аллах Субхану ва Тааля, сура Ахзаб, вот эта сура Нур, не спасла, что обязательно, значит, что женщинам, значит, что обязательно закрыть. Вот, значит, это. И, да, вот эти вещи, значит, что Умар, радиаллаху анху, стал причиной, чтобы аят не спасал. И тогда также про пленные, которые в Бадре были, тогда тоже вот эта аят, который в сура Анфале пришло, стал причиной Умар, радиаллаху та'аля анху. И вот, это значит, что во время пророка, саллаллаху алейхи вассаляма, таким великим человеком был Умар, радиаллаху та'аля анху. И после смерти пророка, саллаллаху алейхи, он во время Абу Бакра, он был уже вторым человеком, заместителем, как говорит Абу Бакра. И после Абу Бакра, когда умирал, он завещал, чтобы, значит, что был после меня правителем Умар, радиаллаху та'аля анху. Стал правителем кто? Умар. И когда он стал 13-го года, он стал правителем, и он продолжался правительство его 10 лет, ровно 10 лет. 23-го года, значит, до 23-го года он стал шахидом, радиаллаху та'аля анху. Радиаллаху та'аля анху стал шахидом, когда был во время намаза, во время фаджра, он читал намаз, это Абу Лу'лу Маджуси, хабис, он, значит, что пришел и ударил кинжалом Умара, радиаллаху та'аля анху, и это стал причиной смерти Умара, радиаллаху та'аля анху. Кстати, вот это Абу Лу'лу Маджуси же есть, который убийство Умара, радиаллаху та'аля анху. Для него, как говорят, памятник сделан сейчас в Иране. Иране вот этого Маджуса, вот этого огнепоклонника поклоняются, потому что он убийца Умара, радиаллаху та'аля анху. Они поклоняются, называют его Баба Шуджа. Его именем не называют именем. Абу Лулу не говорят, они отрицают, нет, говорят, а на самом деле есть. Его Баба Шуджа, то есть Шуджа, то есть смелый такой, говорят. Убийца Умара. Шайтаны они шайтаны. Вот это Умар, радиаллаху та'аля ва ардаху был. И его также, значит, как последователь сунной пророка, саллаллаху алейхи, ясно, никогда он не переходил черту пророка, саллаллаху алейхи, никогда. Даже он никогда своим разумом по-своему не решал. Постоянно он что-то случилось, он собрал сподвижников, он, значит, чтобы советовал с ними. И так как эти самые Бухари, рахматуллах алейхи, передает, Шайба говорит, что вот мы сидели, говорит, Умар смотрит на Кааба, там золото, серебро. Говорит, зачем, говорит, вот это золото, серебро Кааба? Я заберу вот все это, раздам вот это беднякам. В пути Аллаха, субхану ва та'аля. Шайба говорит, нет, ты не можешь этого делать. Он говорит, почему? Говорит, потому что те, которые до тебя были, они не делали этого. То есть, кого имеет в виду? Пророка, саллаллаху алейхи, Абу Бакра. И сразу же Умар сказал, что «Хуму аль-мар'ани яджибу ан юхтада бихима». Они, которые должны ми последовать за ними, сразу же прекратил. Не делали этого, оставил. Говорит, значит, раз они не делали, мы тоже не должны делать этого. Раз не делали они, сразу же мы должны этого что? Оставить. Вот эти вещи. И поэтому ты также, когда он джизья не брал от этих маджусов, да, и когда Абдурахман ибн Ауф пришел, сказал, что, значит, пророк, саллаллаху алейхи, взял из этого джизья, сразу же он тоже начал брать у них эту джизью. Это был Умар, радиаллаху та'аля анху, и он стал шахидом, радиаллаху та'аля варда, стал шахидом 23-го года. Альхамдулиллахи раббил алямин. Саллаллаху аля Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аджмаин.